Друзья, не забываем, что у нас есть отдел с каминами. Здесь представлено множество интересных моделей. Модели разных цветов, в разных дизайнерских решениях, большие и маленькие. Я вам в этом ролике покажу самую актуальную и востребованную модель, которая завоевала любовь наших покупателей, и модель, на которую сейчас действует очень хорошая скидка, поэтому смотрите до конца. А вот и наш топовый любимчик. С первых дней его разбирают на ура. Здесь у нас материал МДФ. Я сейчас немножко опишу данный камин, расскажу про его характеристики. В общем, материал МДФ, покрытие итальянскими красками. Далее, имитация дров горящих, имитация пламя. Также есть регулировка света и даже регулировка тепла. То есть камин, это не только в данном случае эстетика, красота, но он еще и определенные функции выполняет полезные, он греет помещение. Вы можете эту функцию как включить, так и выключить. И еще один такой приятный бонус. Есть функция звука именно трескающихся дров. То есть у вас не будет ощущения, что это имитация. Понимаете, о чем я? Ну а вот наше выгодное предложение. Это угловой камин. Друзья, здесь также материал МДФ, покрыт итальянскими красками. Вы только посмотрите на разницу в цене. 72 900 рублей стоил он, и сейчас вы можете его приобрести за 47 800 рублей. В данной модели уже открытый отсек. И есть такая интересная фишка у этого камина. Вы сюда заливаете воду, и из этого исходит пар. Этот пар абсолютно безвредный, он не будет вам мешать, вреда вашему здоровью он не причинит, он искусственно сделан для того, чтобы сделать картинку максимально реалистичной. Такой камин придаст вашему помещению уют. А если у вас есть дети, поверьте мне, вы их осчастливите. Я помню, как в детстве я мечтала о камине, но тогда не было электрокаминов, а сделать настоящий нам не позволяло наше жилье. Поэтому за каминами приходите в гипермаркет Татаев. У нас все удобства, новинки, которые помогут исполнить вашу мечту и мечту ваших детей.